Александр Ярошенко, монолог бабы Нюры, родившейся при Николае II и мечтающей дожить до Дня Победы. А война-то началась внезапно, на немцев одна голодьба пошла. Всех мужиков по лагерям порастаскали. 4 офицеров поселилось в нашей хатке. Она у нас самая красивая была. Нас с детьми выгнали в кухню клеить, а сами в гостиной поселились. Я тряпки на голову надевала и лицо сажей мазала для пущего уродства. Они все равно мне не верили и пальцем тыкали. Говорили: не старая ты. А бывало, начну плакать. Один из них подойдет ко мне и протянет карточку с женой и детьми и скажет: война не будет. А бывало, подойдет к Ольге, к младшему моему, у меня сердце заходится, я думать не знаю, что. А он возьмет и протянет ему конфетку. А потом они же поставят нас в ряд и заставят копать могилы собственным детям. Да вы знаете, что такое копать могилу собственному живому ребенку? Я знаю. Они через одного выводили и расстреливали. Подошли к моей свекрухе, я им в ноги упала, кричу: это мама моя! Мама! Нас не убили в тот день. Когда мы шли домой, еле переставляли ноги, ко мне подошла одна женщина и говорит: милая, ты человеку жизнь спасла, тебе Бог твою за это продлит. А я до сих пор думаю, ну неужели правда? А на Украине хлеба осыпались, и стали набирать женщин его собирать. Я, естественно, детей и свекрухи отдала и поехала. В день по 1,5 нормы отрабатывала, чтобы домой чуть-чуть хлебушка привезти. Я его в кальсоны насыплю, на шею повешу, еду домой и думаю, как бы не уснуть, чтоб фулюганы не отобрали. Приезжаю, а батька жерновая сделал. Мы зерно помолим, сделаем муку и пекли хлебушек. Но не просто, мы экономили, напополам с липой делали. А когда мука кончилась, только из липы делали. А он черствый, в рот не лез. С животами мучились, но ели. Плакали, но ели. А что делали-то? Когда немцы уходили, они всю нашу деревеньку спалили. Мы тогда с детьми в Брянском лесу ховались. Выходим, а там одни трубы печные стоят. Дети ко мне жмутся, а у меня ни стона, ни крика из сердца. Как дальше жить-то? Ох. А эта баба счастливая. У меня муж с войны вернулся. А я-то грешница. Господи, прости, да ты не подумай. Не об этом я, не об этом. Он мне, значит, писем не пишет, телеграмм не шлет, похоронок не присылает. В госпитале он лежал, поглядите на него. Вернулся, руки-ноги есть, в сельхоз устроился, домик отстроили, детей нарожали, дети выросли. Ой. А я-то фильмы про войну не смотрю. Да потому что правды в них нет. Была бы правда, ни одно бы сердце не выдержало. Баба Нюра действительно не смотрит фильмы про войну. Она родилась при Николае II, мечтает дожить до Дня Победы и верит только в самое лучшее.